Всем привет! Сегодня сильный ветер, немножко погода ухудшилась. Вот тут на бугорочке я нашел сразу 5 двадцаток рамочников. Вот в этом месте. Прошлую весну я вот здесь нашел в этом месте 6 двушек капуста вместе. Сейчас хожу, смотрите, сигнал опять. И смотрите, вот такая штука. Одна монета залипуха, вторая монета опять высыпается по несколько штук. Ходишь, нет ничего путнего, потом бац, высыпалось вот так по несколько штук, короче. Вот так вот хожу, гуляю, монетки потихоньку собираю. Только снял видос, как вот тут монеток пособирал. Вот 2 монеты, еще сейчас сигнал, 3-я монета с одной же ямы. Сейчас посмотрю, пробью, может и еще есть. Когда-то сниму еще видосик.